Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Овен. Второй прогноз. Октябрь 2025. События октября, чего ждать и знаки судьбы. Давайте достанем на колоде Ленорман 3 карты. Каждая будет соответствовать знаку судьбы. Или это те сферы, дела. Ну, какую-то наводящую информацию уже нам с вами дадут, правда? Это то, что будет касаться каких-то ваших важных решений. В целом же пару слов хотелось сказать, что такое, чтобы вы прочувствовали, почему октябрь для вас имеет какое-то особенное значение. А чтобы быть правильно понятой, давайте перепрыгнем словно через октябрь на ноябрь. Так вот, ноябрь месяц, это, по крайней мере, вижу именно я так, поэтому можно не соглашаться, это мое видение вот тех энергий, которые нас будут сопровождать до конца года. Так вот, в ноябре это тот месяц, когда от вас потребуется концентрация в одном каком-то деле или вопросе. Вам придется говорить кому-то красиво «нет», отказываться от лишнего. И это будет принципиально важно хотя бы для того, чтобы, ну, или продвинуть какой-то свой проект, или для того, чтобы чувствовать больше свободы. На вас будут как раз воздействовать как и в октябре, так и в ноябре. Ну, какие-то разные отвлекающие моменты в виде людей, в виде отношений каких-то, нужных, ненужных, в виде какой-то информации, а информационный поток нас будет сопровождать до конца 2025. Вот эта разношерстность где-то, или та информация, как знаете, сначала может мы можем словно вспыхнуть и думать: "Боже мой, что с этим делать?" Да, вот такое. А вот если так холодным умом подумать, да и, боже мой, ничего особенного, ко мне это вроде не относится. Но чтобы нас ничто не отвлекало, понимаете? Вот это будет для вас важно, именно концентрация на ноябрь. А октябрь– это где-то перед прыжком в будущее. Мы должны себя словно подготовить к каким-то проектам. Может быть, в октябре спрашивайте как минимум, задавайте себе вопрос. А для меня вообще это будет существенно в ноябре? Здесь какая-то более далекая дистанция для вас, ну, такой своеобразный марафонский забег, который именно будет прогрессом для вас, чем-то более существенным, нежели что-то сиюминутное. Ну, вот вас, считайте это как высшие силы или какие-то энергии Вселенной для вашего знака зодиака, вас пытаются сконцентрировать на самом главном. Вот как будто так. Ладно, давайте мы с вами достанем 3 карты, 3 знака судьбы. Что это за сферы такие? Что там, чего будут касаться события октября месяца, с чем это будет связано. И дополним картами Таро. И давайте узнаем, что же идет на ваш порог буквально в октябре. Давайте первую карту достанем. Какие в целом энергии идут в вашу жизнь? Что нового идет на ваш порог? Достанем такую карту, в чем вы, возможно, поставили точку, а продолжение как раз будет следовать. Возможно, я такое допускаю. Как и в сентябре такое возможно, может быть, кто-то уже столкнулся, но и в октябре могут быть такие, это в виде людей или какие-то дела, которые мы прежде, может быть, думали, завершили, а некоторые нюансы нам придется дорабатывать. Поэтому в чем-то вы могли поставить эту точку, а оказалось, все-таки продолжение следует. И мы посмотрим по 3 основным сферам жизни. Любовь, сфера любви, личной жизни и отношения, сфера финансов и сфера ваших достижений. Дела, документы, у кого-то учеба, у кого-то свой бизнес. Давайте будем узнавать, что же нам скажет первая карта, первый знак судьбы. Ну, вот для вас надежные люди– это основа основ. То, что вам нужно, да. Причем это не те, которые на вас давят. Обратите внимание, это колода Ленорман, Чиро Маркетти нам прорисовал автор. Собака– это всегда друг. Все знают, да? Ну или почти все. И посмотрите, ошейник снят без ошейника на уровне искренности. Искренние люди, искренняя дружба, она будет зависеть или от нее будет зависеть реализация некоторых проектов. Или это те люди, которые ваша поддержка, ваша опора. Может быть, вы и будете уже что-то определять для себя в октябре месяце. Может быть, с сентября что-то, кстати, тянется. Возможно, это какая-то личная жизнь, но все-таки это надежные друзья.
преданные помощники, единомышленники, те, которые нас вдохновляют, они вносят какой-то раздрай в нашу душу. Вот для вас это знаки судьбы, потому что придется вам решать какие-то важные задачи. Может быть, это люди, которые способны вас подпитывать. Никогда нам постоянно палки в колеса вставляют, да, или окружить себя именно теми людьми, которые, может быть, и могут дать какой-то дельный совет, не поохать-поахать, так все умеют, правда? А вот на которых вы можете положиться, может быть и так. Давайте посмотрим второй знак судьбы. Вот, наверное, все то, что я говорила до карт, что именно от чего-то и придется второстепенного отказываться. Карта медведь, и это белый медведь у нас, мои дорогие, число 15, если мы сложим, получим 6 по нумерологии, это победа, но это еще какая-то судьбоносная занятость, дел будет много, работы будет много или какой-то вашей активности. Может быть, уже в октябре вам и приходится так вот отметать лишнего, словно готовясь к ноябрю. И вот эти энергии ноября, они идут сразу на 2026 год. Я могу, кстати, предположить вот уходящий год и последние месяцы. Про октябрь, ноябрь я сказала, а декабрь я не вижу, что там будет, ну, знаете, какой-то такой революционный фейерверк. Нет, там, скорее всего, может быть, даже некоторая пауза, затишье. Я не говорю про информацию. Информация будет постоянно поступать, противоречивая, разная, но фактически, по факту, в декабре вряд ли тут мы что-то кардинально можем изменить. И поэтому ноябрь вот таким может быть решающим месяцем. Это всегда сильная позиция, потому что белый медведь, именно белый, оказывается, я до этой колоды, хоть она у меня и давно, но именно я узнала из колоды такой факт, оказывается, белые медведи – это самые сильные среди всех медведей. Вот у вас какая-то лидерская позиция, мои дорогие. Ну и понятно, лидер, как император, это вот то, что соответствует вашему знаку зодиака, если уж мы так про Таро говорим. Но ведь в первую очередь холодная голова, правда, потребуется. Поэтому, может быть, и есть те проекты, которым нужно уделять внимание. Они имеют прогресс. Но есть и то, что вас будет постоянно отвлекать. Кстати, могут быть и люди, которые будут обращаться: «Помоги мне, окажи мне какое-то содействие». Может быть, так было всегда. И вот к этому шумовому фону вы уже где-то привыкли. Но, с одной стороны, не создать конфронтацию и уйти от ненужных обязательств, мои дорогие, потому что на кону у вас уже где-то в октябре вырисовывается что-то важное. А может быть, буквально. Это походы по чиновникам, это больше будет каких-то разговоров, бесед с людьми, которые занимают, может быть, на лестнице иерархии иную ступеньку, нежели вы, то есть стоят где-то выше. Вы можете менять окружение, можете чистку, да, такую наводить. Может быть, ну тут мы все разные, правда? Кого-то это вынудило именно предыдущий период или разные житейские ситуации. Вы как отстраиваете совершенно новое «я». И поэтому вопрос вашей свободы стоит, ну, как будто ребром. Отнюдь я не про гордыню, мои дорогие овны, а я говорю, знаете, вот эту силу внутри ее нам не нужно доказывать. Мы не должны кому-то что-то долго объяснять, потому что, ну, вопрос независимости состоит совсем не в том, принимает нас кто-то или нет. Главное, чтобы мы себя принимали в любом качестве. И я имею в виду, когда, знаете, какое-то согласие в собственной душе, что если вы что-то сделали, и вы чувствуете, что вам хорошо, значит, вы на правильном пути. Ну, как-то так. Но контактов вот с такими сильными мира сего у вас действительно может быть больше. Третий знак судьбы. А вот я говорила, будьте внимательны. Скорее всего, вам уже начнется какая-то, может быть, история, или это та, что продолжается. Змея. Нам сразу говорят, будь, Овен, аккуратен, внимателен. Она как будто затаилась среди листвы, в тени. Ее не видно. И у нас сейчас год змеи. А змея наблюдательна. Она никуда не спешит. Она наблюдает, анализирует, но мы все знаем, бросок вот, да, змеи, он молниеносен. То есть в какой-то момент она себе говорит, пора, ну вот, что-то внутреннее какой-то происходит, ну, такой щелчок, что ли, да, если можно так выразиться.
ну, какие-то процессы происходят в мозге, да, когда мы и сами-то даже, тут уже не про змею, а нас самих, вот этот импульс внутренний, когда мы понимаем, что теперь мы не можем терять ни минуты, а до этого времени мы могли размышлять, что-то анализировать. Вот где-то и к такой стратегии тактики тоже приготовьтесь, но и к тому, что не все люди, друзья и братья. Четко нам карты разграничили. Есть те, кому можно доверять, и не нужно, да, как будто привязывать к себе человека. Он и так рядом с вами, потому что он, или вы ему, или он вам, единение души. Но есть и те, которые могут льстить или могут свою какую-то выгоду преследовать. Вот вам нужно сохранять позиции и вместе с тем как будто делится ваше окружение на тех, кому с вами не по пути, и те люди, которые нам дороги, ну, может быть, и любимы, или, по крайней мере, надежны и искренне. Но вот со змеей тут нужно всегда быть аккуратным. Хорошо. Что же у вас на пороге? Какие энергии на пороге, мои дорогие? Ну вот есть разочарование. Ведь это, кстати, карта выздоровления, обратите внимание. Нам показано сердце, шрамы, но оно как будто заштопанное. И шрамы, понятно, они никуда не денутся, они останутся. Они где-то будут ныть, как на погоду, да? Но, видимо, для нас, если вообще это карта будущего, любая тройка – это карта будущего. Ну, может показаться, это что, вот эта вся картина еще и в будущее переходит? Нет, это когда-то. Вот посмотрите, даже художник изобразил в более таких темных тонах, чтобы передать, что это все где-то прошлое. Это не есть то, что было до сегодняшнего момента. А теперь, да, вот это сердце, оно уже не болит, да и шрамы-то тоже никуда не денешь. И эти шрамы нам напоминают о той прежней разрушительной ситуации, и мы не должны еще раз найти эти грабли, самый главный смысл. Но поскольку карта будущего в настоящем моменте – это здоровое равнодушие. Ситуация не ранит. Но мы точно знаем, куда мы не пойдем, куда мы не хотим. И поэтому, вот, наверное, не было бы счастья, да несчастье помогло. Слушайте свою интуицию. Для вас вообще имеет значение интуиция. Может быть, прежде вы никогда этим не пользовались и думали, а это какая-то абстракция, это ни о чем. Нет, поверьте, для вас будет это иметь значение даже с заходом на 2026 год, потому что у нас ожидается год огненной лошади, и там уж точно куда-то не поторопиться, а правильно проанализировать. А это только, ну, когда мы вот размышляем, да, точно куда мы не пойдем, знаем, и, возможно, будут те события или новости, которые вы будете слушать, и с позиции логики здравого смысла это никак, ну, невозможно разобраться. Что-то не укладывается в сознании. А вот интуиция, мудрость, шестое чувство дает правильные подсказки. Вот такие энергии, понимаете, если мы говорим, что идет на ваш порог. Вы в чем-то уже поставили точку, но, видимо, вот этот опыт, сын ошибок трудных, он для вас совершенно необходим как энергия, мои дорогие, на октябрь месяц. Поэтому сильная позиция, она ведь, в общем-то, и строится не от того, что мы что-то форсируем, куда-то летим, спешим, а чтобы заново не включиться в те дела, которые уже заведомо нам говорят, а там фиаско. Вот это вот все то, что я говорила по ноябрю, и что вам будет важна концентрация на ноябрь, поэтому какой-то подготовительный период. Но у вас есть любимые надежные люди, и у вас, в принципе, сильная позиция. Но это все нужно усилить, как-то фундаментировать и перенести в ноябрь. Ну и самому определиться, куда мы пойдем. Вам может многое тут предлагаться, но что-то, знаете, как в никуда, растраченные силы, растраченное время, энергия, а потом еще и неприятные эмоции. Так вот вам туда не надо. Ладно, давайте мы с вами узнаем, так что же там нового идет на ваш порог? Любовь. Где-то это я говорила. Радость. Может быть, это исполнение желаний, туз чаш, признание в любви у кого-то, может быть. Возможно, и какие-то встречи. Вполне вероятно, для кого-то даже новое знакомство такое может быть. Или возвращение человека. Тут у каждого по-своему. Может быть, с признаниями. Тот человек, который вам доставил как раз вот эти разрушительные эмоции. Вы знаете,
Мы все разные, правда? Для кого-то это будет вот именно соединение вот этих двух значений. Карта собака и туз чаш. Продолжение какой-то понятной вам, совершенно очевидной, любовной, дружеской истории. А для кого-то совершенно неожиданно вдруг кто-то вот так вот без привязи к вам появляется и начинает говорить о любви, хотя прежняя история была со знаком минус. Вот давайте мы с вами спросим, в чем вы поставили точку, оказывается, какое-то продолжение следует. Но у вас два туза. Но все же мы все разные, мои дорогие овны, поэтому у кого-то это будет вообще, вот знаете, тройка мечей не обязательно, ведь это какая-то любовная история. Это могла быть любая другая, которая касается вашего труда, занятости, бизнеса, когда вас люди подвели, когда предали. Вот сердце буквально это как, это неожиданно для нас. Это неожиданно всегда по тройке мечей, потому что нас легче было когда-то обмануть, потому что мы верили человеку. Если бы не верили, никто бы нас не обманул, согласитесь. А тут вот уже доверие, оно такое пошатнувшееся. Тем не менее, у вас сильная позиция. У вас два шикарных туза. Туз чаш и туз пентаклей. Я бы сказала, вы любую сложную историю, у вас есть возможность обернуть на пользу себе. Каждый будет решать, если это касается отношений, возврата. С одной стороны, туз пентаклей говорит, если и способны какие-то отношения продолжаться, хоть и была какая-то предыстория более чем грустная, ну тогда нужно очень реально оценить, насколько вы верите. Вот вера, искренность, дружба. Если и есть продолжение, а по тузу пентаклей есть, но это элемент новизны, это чего-то нового. Это вот как ростки какие-то, да, вот и корешки еще пока слабые, но ведь иногда туз пентаклей зернышко, которое мы садим в землю в надежде получить, ну тут пентакли как бы денежное дерево, может быть это какое-то партнерство, которое по части работы, но тогда тут важно не вспоминать. Поэтому будет важно, насколько можно забыть какую-то прежнюю историю. Не то чтобы забыть, но насколько вы или другой человек, в принципе, способны оставить прошлое в прошлом и начать все как с чистого листа. Я могу предположить, пусть это не для всех, но у кого-то что-то подобное как раз и проиграется. А у кого-то это будет просто ну, может быть, вы какую-то новость услышите о том человеке, который вам когда-то и именно вот такое состояние, ну, с ним было связано, что вы долгое время были вот в этих душевных терзаниях, или когда вы себе задавали много вопросов, на которые не было ответов. У вас-то сейчас что-то налаживается все равно. Любовь, вопросы дома здесь может быть какой-то и материальный расчет. Но это все те карты, вот эти две, которые говорят о реальности. Уход как раз, это выздоровление карта. Мы говорим, сердце уже как будто подлеченное, да, уже зашитое, заштопанное. Шрамы, но раны эти уже не кровоточат. Правда, может быть, у кого-то завершение. Как раз вот я могу предположить, что кто-то будет последние аккорды ставить в той разрушительной ситуации, которая сложилась прежде, но уже на будущее. Может быть, даже с другим новым партнером или какие-то новые знакомства, которые у вас состоялись. Но здесь совершенно другая все-таки с учетом вот двух тузов и аркана собаки. Совершенно другая история любви, личной жизни или дружбы, партнерских отношений, нежели прежде. И да, вот это сильная позиция. Но, тем не менее, я могу такое предположить. Не случайно так и карты выпадают, и да и тут-то тоже змея. Поэтому кто-то может пытаться войти в реку дважды и буквально в вашу жизнь с какими-то предложениями. Давайте откроем сферу любви. Все-таки нет, есть какое-то разочарование. Это, знаете, карта, когда нам предлагают словно выплеснуть горе, выплакать это горе. Я часто говорю по пятерке чаш: над разбитой чашкой не рыдают, а выбрасывают осколки и моют пол. Это слова Клаудио Пенейро. И тут правда, девушка лениво так ножку протягивает, и сейчас вот то, что было в чаше, это как вот эти мрачные думы, тяжелые эмоции, они выльются вот в этот омут и скроются глубоко в темной воде. Не имеет это значения. Самое важное то, что рядом. А эти три пустые чаши, это тоже, это все прошлое.
С чем это связано? Колесо фортуны. Вы сейчас, я повторюсь, мои дорогие овны, это вы сейчас как на гребне волны, да, или успеха, если мы говорим, или вот на верхней точке колеса судьбы. И мы знаем, колесо значит цикличность. Не потерять времени даром, потому что мы знаем, колесо, оно как бы идет наверх, потом достигает пика и будет спад. Вот вам за октябрь месяц, как и к чему-то подготовиться, может быть, сориентироваться, по крайней мере, написать тезис-план или для себя даже так ментально понять, что вы хотите, готовы продолжать, а чему уже, ну, нет места в вашей жизни, или то, что вам уже хорошо знакомо. Здесь все-таки карта нам говорит о том, что у вас какой-то такой судьбоносный период, безусловно, по карте колеса фортуны, а самое главное – возможности. Но баланс держать придется. Видимо, быть вот этим великим дипломатом все-таки тоже придется. Может быть, даже если вот с такими змеями вы сталкиваетесь или с какими-то завистниками, такое может быть у вас, мои дорогие овны. Вы люди яркие, вы люди справедливые, вы люди открытые. А кто-то действует тихоря, понимаете? И вы можете таких не видеть, потому что мы же оцениваем людей такие, какие мы сами есть, правда? А тут вот что-то совершенно противоположное. Но тем не менее, вот все то, что малозначимо, не нужно, то, что мешает, то, что лишнее, вам нужно этому, как будто сказать, прощай. Может быть, это и касается и людей. Но девушка на одной ноге, посмотрите, на вращающемся колесе, тут несколько нам колес вот этих представлено, судьбы, колес фортуны, это как жизненные этапы. Вот у нас тут буквально 4, может быть, и в вашей жизни 4 каких-то основных вех было. Это те вехи, когда мы словно заново вынуждены отстраивать свое благополучие. Ну, кто знает. Но это его величество случай. И нам говорят, может быть, и придется вам куда-то поехать, отправиться. И одновременно и будут вот такие где-то змеи. И вот с ними нужно вот именно баланс держать, балансировать. Потому что мы не изменим ни людей, да и не должны мы их воспитывать, но и какие-то обстоятельства. Может быть, и договариваться в структурах каких-то вам придется. Ладно, давайте узнаем энергия денег. Вот посмотрите, насколько у вас сильная позиция. Карта силы. Мои дорогие девочки, это, конечно, карта женской силы. И нам вроде тут такой ягненочек или козленочек, ну, затрудняюсь сказать, скорее козленочек. То есть это невинное дитя, невинность какая-то, искренность, вот что нам передает. А девушка как будто половина лица представлена как львиная грива. А лев – это всегда прообраз эго и эмоций, которые рвутся наружу, но их надо причесать. Вот. И тогда для вас нет ничего невозможного. Лимниската на предплечье, будьте магами и волшебниками. И тут, кстати, да, финансовая ситуация какая-то может выравниваться, но, возможно, вам придется себя перестроить и, может быть, какие-то методы поменять, договариваться придется, может быть, уходить от этих змей или выходить сухим из воды в разных ситуациях. Такое тоже предполагаю старшие арканы. Тут нет места хандре и долгим воспоминаниям. Здесь именно как будто излить это нужно в этот омут и забыть навсегда. На повестке месяца другие энергии. И повторюсь, для вас это будет важно на ноябрь и с заходом на 2026. А это ваше достижение. Выбор, мои дорогие, какая-то путаница, словно у вас может быть, или многозадачность. Но, по сути дела, как мы не откликнем совсем подряд и сразу, так мы и не можем открыть, словно вот эти вот 7 чаш, которые нам представлены, а может и не надо. Непонятно, что оттуда выползет. Тут, пожалуйста, змея ползет, правда? Может быть, вот именно как будто прочувствовать, это ведь кубки где-то интуитивно, что вы хотите, к чему вы готовы. Но то, что путаница должна быть у вас устранена по части дела, работы, бизнес, у кого-то документы. Или это по учебе. Вам действительно придется делать какой-то выбор, чтобы меньше было неразберихи в вашей жизни. Сконцентрироваться, я говорила вам нужно будет на ноябрь. И где-то прелюдия начинается в октябре. Но у вас достаточно, более чем достаточно сил. А вот эта тройка мечей на самом деле не было бы счастья, да несчастье помогло. Вы теперь точно знаете, чего вы не хотите. А это, пожалуй, самое главное.
Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые овны. Я благодарю вас за ваши комментарии, за то, что вы смотрите мои видео. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал и будьте счастливы, будьте любимы всегда.